Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы будем снимать челлендж. Суть такая, надо сказать слово без слова. Ну, как-то так. Мы, короче, будем говорить слово, но не вслух. Вот так вот, например, там. Вот так вот. А Славик или я должны его угадать. Вот так. Давайте начинаем. Ты первый. Давай, я тогда уже был первый. Хорошо. Никакого раза не было. Мы пытались, но неудачно получилось. Да, что-то не вышло, и мы не выложили. Ладно. Давай первый. Суп? Нет. Суп? Член? Челлендж? Членотоп? Членообувь? Членотоп? Членолоб? Да. Пошла, утратил. Не надо было это делать. Что? Не дурнит? Да? Нет. Не громко? Ладно, давай другое. Ты меня отгадаешь? Еще раз. Лавадура? А лавадура? Чё? Другое слово. Да я не могу это. Одно слово. Ну, Что это за слово такое? Слово такое. обычное слово. Майнкрафт? Нет. Клавиатура. Ура! Ладно, теперь моя очередь. Давай. Гавайи. Еще раз. Майнкрафт. Гавайи. Майнкрафт. Крафт. Еще раз. Еще раз. Еще раз. Майнкрафт. Майнкрафт. А нет. Еще раз. Он сосет свои губы. Майнкрафт. Губы. Что ты показываешь? Руваль? Руковать? Занавески. Стол? Что? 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 Давай другое слово. Король? Корона? Какашка? Кроты? Кроссовки? Колонки? Да. Ой. Так, теперь я. Странный человек немножечко. Синау? Нет, ладно, другое слово. Ты хотел сказать сиськи? Нет, Да? Да пошел ты! Макси Клох? Монитор? Нет. Пшик? Мышка? Да. Пишка? Мышка.
Давай. Ладно. Зубы. Разбивать зубы. Бить зубы. Разбить зубы. Ну, будет это. А что ты загадал? Разбитые зубы. Показывает. Это разбить зубы, а не разбитые зубы. Хорошо. Ну, давай. А? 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 Это дебил. Часы? Да. А? Давай. А? Ладно, это не то. Это буква. Что? Капец? Да писька? Писька. Да писька? Сосиска? Записка? Записка. Записка? Да. Пусть я угадал. Записка. Хуй. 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 Тади. Старая мочерица. Луна. Хуй. Луна. Попросил же. Что? А? А? Да Славик. Ну. Убы. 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 Нос. Пись. Стул. Да. О, писька, что-то еще. Убы. Убы. Давай. Да. Да? Нет? Нет. Нет? Да. Да? Нет. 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 Что? Закрой свой рот, твою мать. Оленька? Олень? Соседка? Сосед? Агарин? Антропический? Отсоси? Соседка? Отсоседка? Розетка? Розетка! Ну, я же сказала розетка. Который там час. Давай, ты последний. И я еще знаю. А, я должен. Да. Я последний еще. Да. Волк? Вон? Вонючка? Вонск? Воск? Вот? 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 Волосы? Да. Все, спасибо, друзья, за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пишите комментарии, только нормальные. Всем пока! Пока.